Люди в масках захватили Красную площадь Луганска. Какой ужас! Наоборот, очень весело. Институт культуры и искусств Луганского национального университета имени Тараса Шевченко пригласил всех на феерическое шоу. Карнавал! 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 Венецианский карнавал. Ах, этот карнавал. Точкой отчета праздника стало торжественное открытие карнавала в концертном зале Института культуры и искусств. Все сразу окунулись в атмосферу костюмированного шоу. Лукавый Труфальдино помогал своему господину найти достойную пару и ненавязчиво знакомил гостей с историей и традициями венецианского карнавала. Экстравагантность – особая примета карнавала. Боди-арт – своеобразный вид искусства. Дал старт экстравагантным перевоплощениям. По коридорам шествуют личности загадочные и таинственные. Но ректора университета Сергея Савченко мы узнали. Я одел маску второй раз в жизни, если не считать э, те дни замечательные, когда там под елочками были масса массах э, бельменчика. Вот тогда я даже могу сказать, а да, в таком зрелом возрасте я одел маску. Второй раз. Первый раз я это сделал в Венеции, когда вот я был, правда не на карнавале, но, но тем не менее, там все равно маски продаются на каждом углу, и, и любой человек, ну, не удержишься от соблазна купить и, и примерить на себя ее. А от сегодня, вот здесь у нас тоже на венецианском карнавале, который, хоть и в Луганске, но мне кажется, по, по, по своим страстям, по эмоциям, по, по вообще чувствам, которые он вызывает я думаю, он вполне сравним с карнавалом, который проходит в самой Венеции. Все оказались во власти праздника. Веселье охватило участников и гостей первого в Луганске венецианского карнавала. На площади, которую тут же окрестили карнавальной, царила волшебная атмосфера. 21 век встретился со средневековьем. Можно было узнать свою судьбу гадалки и тут же проверить пророчество, Заказать свой портрет у художников и похохотать от души, увидев смешные черты в своем публике. Пройтись под ручку с дома сердца на виду у всей публики. На Ницанском карнавале главными компонентами являются экстравагантные наряды и маски. В такие моменты присутствует буйство красок, музыки и веселья. Маска – главный атрибут праздника. Здесь учили их делать, декорировать и носить. Наденешь маску, и ты уже не такой, как был раньше. Ты — человек-загадка, и можешь озорничать, разыгрывать, дурачиться, шалить. Все это допустимо здесь и сейчас. В карнавальном костюме ты становишься мифическим персонажем, и тебе очень легко поверить в чудо. Меня зовут Труфальдино приятно. Скажите, пожалуйста, по сюжету вы слуга хозяина. Ну, хорошо, да. Вот, и вы хотели его, наверное, пригласить вот на карнавал, быть да. вытащить, вот, например, вы и найти моей. ему невесту. Скажите, да. пожалуйста, чем вы это все мамы. закончилось? Теперь мой господин сейчас на карнавале. Искать невесту было очень сложно. Все красивые, все в масках, в костюмах. Это очень ответственное дело. И вот сейчас вы можете найти господина тут с его новой уже госпожой. Казалось, весь мир погрузился в сказку. В центре карнавальной площади на подмостках приветствовали и развлекали гостей студенты всех специальностей Института культуры и искусств. Между концертными номерами свои таланты показывали конкурсанты, чтецы, трубадуры, исполнители сонетов. Члены жюри, почтенный магистрал, старались быть строгими, но озорство в их глазах говорило о том, что и они поддались всеобщему веселью. Хотя победители конкурса уже определены, но победителями стали все, кто сегодня пришел на венецианский карнавал. Красной нитью весь праздник пронизал уличный балаганный театр. Комедия Дель Арте. Так называются забавные приключения известных персонажей. Орликина, Бригела и Коломбины. Скучать было некому и некогда. Какая ваша миссия на этом карнавале? Наша миссия защищать этот карнавал от э, всяких разбойников и от всякой опасности. Музыка, улыбки, смех кружили над площадью. Даже природа хохотала до слез. И эти слезы пролились дождем в самый разгар праздника. Это сблизило гостей. Под одним зонтиком собралось по 3-4 человека. Веселье уже было не остановить. Разноголосая и разноцветная карнавальная юрба в считанные минуты переместилась в концертный зал. Праздник продолжался. Концертная программа сопровождала чествование победителей конкурсов. Награды получили многие талантливые исполнители и создатели масок. Изюминка театрализованного действия, избрание короля и королевы и коронование царственных особ. А потом на сцене было настоящее колдовство. Дефиле причесок «Венецианская ночь». Равнодушных не было, да и откуда им взяться? Финальным аккордом праздника стало торжественное шествие короля и королевы со свитой. Под дождик, звуки саксофонов и радостные крики. наверное, на всю жизнь. Вот. Очень ответственно, очень интересно. И ну, вообще бомба. Королем быть необычно сложно. И это очень круто. Мне очень приятно стало быть королем. В реальной жизни я тоже бы хотел стать королем. И чтобы за мной несли мою красивую шубу. Память еще долго будет возвращать гостей и участников карнавала на эту площадь. Яркое и эпатажное шоу пришлось по душе луганчанам. И это Лучшая благодарность студентам и преподавателям Института культуры и искусств, подарившим Луганскому незабываемый праздник. Карнавал, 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 карнавал. До встречи на венецианском карнавале. Ах, этот карнавал.